Привет. Ну, что, задумал сам камин сделать, да? Смотри, как, как я делаю, да? Ну, сначала раскладываю кирпичи, то есть рисую, как оно должно выглядеть. Примерно рисую. Вот, можешь за основу взять вот такой эскиз, да? Взять скриншот, сделать экрана и нарисовать по кирпичикам всю раскладку. Дальше, ну как, раскладываю вот первый ряд, да? Первый ряд раскладываю кирпичи. Потом 90 градусов до стены с помощью угольника вот такого, да? Вот он угольник. Обычный столярский или какой-то там угольник. Все, выкладываешь кирпичи, вот так вот угольником положил, все приложил, ну все, отметил, запилил. Вот эти кирпичи разложил первый ряд, все, погнал. Поднимаешь, допустим, 5 рядов, да, с перевязкой, все как положено. Если вот этот кирпич, ну там первый такой же, да, он вот такой на конус здесь ровный, то на втором ряду половинка целая, и она вот так проходит, а вот этот кирпич тогда на конус. Ну, чтоб перевязка была, то есть треугольничками. Понятно, да? Ну, вот как здесь. Если вот этот ряд верхний, допустим, здесь треугольничек, то вот этот кусочек, он ровный идет. Так. А запиленный, вот этот треугольничек запиленный. Ну и так далее. Так везде. Вот. Либо, если где-то совсем нет перевязки, вот как здесь, да, между вот этими кирпичами нету перевязки, тогда проволочка прокладывается. Двоечка. Можно и троечку, но лучше двоечку. Нормально. Прокладывается все, и все это держится крепко. Вот. Потом пятый ряд сделал, все, помыл все это. Это, конечно, все не за один день делается. Вот. Уже 5 я делаю, уже 5, пятый день. Вот. Потом кирпичики раскладываешь на раствор ровно, швы оставляешь, и потом жидким раствором заполняется все это. Цемент, песок и глина. Вот. Потом начинается вот уже сам камин. То есть тоже раскладываешь. Есть кружало. Вот кружало, которое будет... То есть кружалом этим начинаешь отмечать, заходить сюда, выправлять, выставлять все это, чтобы оно у тебя заходило туда в портал. Ставишь, в общем, двигаешь все это там, вымеряешь, размеряешь. Также первый ряд запиливаешь. Вот. Клиент захотел, чтобы арка выступала на 2,5 сантиметра сюда. И сам вот этот вот портал тоже выделялся. Возможно, он потом будет отделывать вот этот кирпич камнем каким-то декоративным. Вот низ будет отделывать. Поэтому аж здесь, чтобы уже ничего не делать, ну, то есть вот так будет все заделано. Вот. Ну и все. Также выкладываешь потом дальше сам камин. Камин выкладывается и ну, облицовка, да, сама. Топочная камера с облицовкой не соединяется. То есть здесь тоненький шов полмиллиметра, полсантиметра. Вот. И сам также выкладываешь по рядам, да. 4 ряда, просто ровные стены на конус. Здесь немножечко утоплено, да, чтобы, ну, красиво было, не было этих швов. Здесь также раскладывается, кирпичи раскладываются, запиливаются под конус, да, где надо. Вот, допустим, кусочек надо отрезать. Положил, все отмерил, напилил, сложил. Вот. А дальше, после 4-го ряда, вот здесь, топочная камера пойдет наклон. Дальше я потом в следующем видео покажу. Ну а пустые места бутятся просто. В данном случае, чтобы облегчить конструкцию, всю эту, да, тут тонн 6 примерно, 5-6 тонн весь камин, да, с раствором, с кирпичами, там все. Чтобы облегчить нагрузку на дом,
мы будем здесь вот такие вот блоки. Вот такие блоки. Углы стесаны, заложено туда, и там все раствором забучено. И также сам подиум внизу, вот под этими кирпичами, тоже там куски блоков. Ну, вот они из блоков строили дом, куски остались, все это забутил. Вот. Ну, дальше еще потом выкладывается зуб вот здесь вот вверх. Но это я на следующем видео покажу. Вот пока так вот. Ничего сложного, просто возня. Все нужно вымерить, чтобы точно попасть вот в данном случае между окнами. Вот одно окно, вот второе окно, да, чтобы у нас камин был одинаково, то есть между окнами. Окна симметрично довольно сделаны. Ну и нам нужно попасть посередине, чтобы биссектриса. Ну, то есть простая геометрия. И смотришь, левую сторону положил, правую кладешь. Выложил ряды. Проверяешь все уровнем. Берешь вот такие уровни, которые погоду показывают. Но у тебя должен быть маленький уровенчик, вот такой точный, который ты, когда выбираешь в магазине, ты смотришь. Вот так вот он показывает пузырик посередине. И, допустим, вот так вот он должен показывать пузырик посередине. То же самое вертикальный уровень. Он вот так должен показывать пузырик. Если прикладываешь его к стенке, да, допустим, какой-то, ну вот в данном случае сюда, да. Вот мы его прикладываем, пузырик посередине. Переворачиваем. Пузырик тоже должен быть посередине. Тогда уровень нормальный. И горизонтальный также проверяем. Ну, наклонный я не проверяю. Вот, среди 5-6 предложенных в магазине уровней, вот таких, один, может быть, два в лучшем случае нормальные. Остальные все погоду показывают. Вот, то есть ты вот так положил, он вроде посередине, переворачиваешь его вот так, а он может вот так уйти, допустим, в сторонку. И все. Такой уровень не следует покупать.